Всім привіт, доброго ранку. Я вчора вам обіцяла, що я буду знімати лог. Напишіть, якщо сподобається. Гарного перегляду. Я ще дві хвилинки подержу і буду вставати вже. А раз я буду расчесывать, а потом и ты... Честные зубы. буду есть. Надо треба, буду еть, яка погода. С Снег пишу. Я буду пончики їсти з чаєм або молоком. Наверное, з не чаєм. Так от. До речі, сьогодні вийде одно чи два відео. Okay. Ну, не знаю. Це я буду зуби чистить. ось така ману ще така. Накладуваємо пасту. Я закончила чистить зубы. Все. Зараз буду есть. Я зараз буду їсти пончик з шоколадом. Я трішки підігріла, і цукрова пудра застила. Просто почуйте це. Ай. Смачно. Mm. Тройка шоколада. Дуже смачно. Як мені його поставити? Я не можу поставити Так, він дуже смачний. начинка є. Де хрустки, кстати? Клас взагалі. Мені тільки що подруга подзвонила і сказала, що я тебе приглашаю сьогодні на день народження в 11.45. Зараз 10.54. Мені треба через 6, 16 хвилин виїжджати. Уїжжати. Пішли. Зараз зима, а в мене літо. Ну, біжамо. Зараз я одягну нам ось так. Чи виглядає? Наступний трек, будь ласка. Ось так. Зараз Сейчас Зараз будемо Мой палец. Ой, так. Все. Мы уже было, я не Я доделала макияж и зараз буду делать все, что нужно. Эм, так записываемся класс. Такая сумочка, Так, Вот так я выглядаю. Сейчас еще покажу это. Килян гадно. Я, а я была только что на день рождения. На день рождения видите весь хайлайтер убежал куда-то и сейчас я сижу в машине сейчас, сейчас мои две таблапки но это моей подружке такая таблапка есть и сейчас покажу мне на день рождения подарили а, сейчас вот такая розовенькая мне ее подарили У меня уже миллиард этих лапок. Вообще классно. День рождения. Там были разные квесты. Такое... Уже... Три дня. Там было два с половиной часа. Понятно. Ну, вот это было бы лучше, я думаю. Вот такая лапка. Была бы лучше. Мне. Ладно, я Ну или подтверждайте не жалко. Кстати, мне очень Кстати, Короче, очень понравилось это день рождения, но я знаю, где я завтра вообще буду идти на день рождения. Я тоже не знаю, что вам сказать. У меня такой влог. И сегодня буду длиться очень долго. как. Прям так в лесу красиво, прям капец. Мне так нравится в лесу. Эм, вот такая шоколадка, я ее только что купила. Сейчас будем ее пробовать. Э, открываем. Открываем этот звук. Я открыла. Тут вот такая шоколадки. Тут 8 их штучек. Ой, телефон упал. Тут их по 8 штучек. Сейчас будем пробовать Открываем Гарри Поттер. Мне интересно, какие они на вкус. Тут должна быть шипучка. Пахнет, знаете, эм, э, сейчас... Пахнет киндером. Э, вот такая mm. тут э, начиночка. Ну что, пробуем. Быстрее. Ммм! реально. И начинка, как киндер. Настоящая. Шоколадка прям вау. Мне дуже понравилось. И пробуем последнюю, потому что у меня уже не влезает. Еще хотела сказать, что тут очень красивые вот такие штучки. Их по 4. Можно, если у тебя есть 4 друга, можно каждому по кусочку раздать. Типа, одна, вот на, вот на, а это мне. Вот так вот. Очень вкусно. Всем советую. И на тему всем папа-папа или не папа. И... Новый, новые виды А на этом все, пока